Здравствуйте, дорогие друзья! Снова с вами я, Сергей Зинин, и рубрика «У камина». Сегодня у нас в гостях заместитель директора Нижневартовского молодежного центра Еворская Кристина Игоревна. Здравствуйте, Кристина Игоревна! Очень рада видеть вас в нашей студии Movie Stars. Привет! Всем привет! Кристина Игоревна, подскажите, пожалуйста, как давно вы работаете в молодежном центре? Стоит отметить, что я с прошлого сентября полноценно живу в городе Нижневартовске и уже вот с сентября работаю в молодежном центре. Раньше, до буквально недавнего времени, я работала в отделе по развитию добровольческой деятельности и 2 недели назад стала уже заместителем директора. Хорошо. Какую деятельность ведет центр? Какие проекты реализуете? У нас очень много проектов, начнем по порядку. Молодежный центр – это не просто одно здание, помещение, это ряд небольших подразделений, где можно себя найти. Одно из таких ярких направлений, которые у нас есть, это подростковые клубы. У нас в городе есть клубы по месту жительства, где проводятся мастер-классы, где могут прийти подростки, предварительно записавшись, и поучаствовать в них. Это одно направление. Второе направление – это непосредственно мероприятия, которые мы осуществляем в городе, такие как День молодежи, новогодний бал молодежный, Лига управленцев и многие другие. Также у нас с сентября заработал отдел по развитию добровольчества. Там мы тоже, понятно, что и адресная помощь у нас, и проекты, которые есть. В общем, много всего. И сейчас мы внутри придумываем свои мероприятия, которые можно реализовывать. Плюс арт-резиденция у нас появилась. Это огромное волшебное здание, где можно прийти творческим, ярким, инициативным. Мы ждем в сентябре, что мы распахнем свои двери большим открытием. И там тоже будут мастер-классы творческой направленности. Там можно прийти, попеть, потанцевать, порисовать и многое другое. И также, конечно же, у нас есть прекрасная база отдыха «Радуга». Туда можно приехать всей семьей, погулять, понаслаждаться жизнью, полюбоваться, покататься на велосипедах. В общем, деятельность обширная, работаем почти 24/7, куча мероприятий, куча проектов и идей еще больше. Поэтому, если ты хочешь приходить в гости к нам, звать с собой друзей, мы только за, выбирай любое направление и приходи. Хорошо, обязательно приду. Кристина Игоревна, как может организовать подросток свое свободное время через вашу организацию? Вот я перед тем, когда рассказывала, какие направления у нас есть, коротко проговорила, где могут найти себя подростки. Первое – это подростковые клубы. Там сейчас у нас еженедельно обновляется список мастер-классов. На эти мастер-классы можно записаться, выбрать, который тебе понравился, записаться и к указанному времени уже прийти. Каждую неделю сетка мастер-классов обновляется. Это такое направление декоративно-прикладное, где можно прийти, что-то сделать, забрать с собой. Также добровольческая деятельность, то есть к нам приходят ребята, помогают, крышечки сортируют, к бабулечкам вместе с нами ходят. Сейчас в период пандемии немножко формат поменялся, взаимодействия с бабулечками, но тем не менее. На мероприятиях помогают, событийки очень много, весь май, считай, ребята нам помогали. Также можно приехать на базу отдыха «Радуга», там погулять. Туда, конечно, пока нет транспорта, можно доехать либо там с семьей, либо с друзьями на такси, но тем не менее, приехать, отдохнуть тоже можно. Хорошо. Я знаю, что в вашем центре не только организовывается досуг подростков, но и активно занимается волонтерской деятельностью. Расскажите об этом поподробнее. Да. Перед тем, как ответить на твой вопрос, я хочу обратиться к нашим подписчикам, что вы можете, вижу там сердечки, это так приятно, но можете еще задавать ваши вопросы, и я посмотрю и обязательно отвечу дополнительно, если они будут.
Как стать волонтером? Вообще очень легко. Нужно прийти к нам в городской добровольческий центр. Находимся мы по адресу маршала Жукова 6А, 4 подъезд, 48-я квартира, указатели, все есть. Прийти к нам с фотографией 3×4, написать заявление, написать согласие на обработку персональных данных. После этого мы изготавливаем книжечку и приглашаем тебя уже на получение книжки. Также, помимо этого, если ты хочешь волонтерить именно у нас в центре, ну и в целом владеть информацией по событиям, которые проходят в городе, мы добавляем тебя в специальный чат, где у нас все волонтеры, где мы закидываем информацию, какие есть события. Ну и также есть наша группа ВКонтакте, где мы также, ну не все любят, да, сидеть в дополнительных чатах, у нас их очень много в нашей жизни, поэтому можно следить за обновлениями в группе. У нас есть группа ВКонтакте, у нас есть аккаунт в Инстаграм, там мы везде всегда пишем, куда нужны волонтеры, какие, на какие позиции, в какое время. То есть за нашими соцсетями можно следить, наблюдать, и даже если ты не хочешь волонтерскую книжку, а просто хочешь помогать без записи книжки, также можно. Просто смотришь объявление, там мы, как правило, пишем условия участия, либо кому-то написать, либо оставить комментарий, и все. А как можно вступить в ряды волонтеров? Что нужно сделать и куда обратиться? Ну вот, это как раз-таки прийти к нам, обратиться можно либо ко мне, либо у нас сейчас новый начальник отдела по развитию добровольчества Надежда Балабанова. Вообще изумительный отдел у нас, там у нас и Виктория Кошелева, и Настя Нардинова, и Даня Руденко, они всегда открыты, готовы помогать. Все ссылочки есть как в Инстаграме, так и ВКонтакте. Можно прям открывать, смотреть контакты и писать ребятам. Они всегда ответят, либо в сам аккаунт оперативно мы отвечаем. Стараемся так, чтобы все быстро узнавали о последних событиях в направлении добровольчества. Хорошо. Спасибо большое, Кристина Игоревна, и что нашли для нас время. Очень приятно было с вами пообщаться, и по традиции примите от нас небольшой презент. Спасибо большое. Я надеюсь, что ты станешь волонтером. А вот этот чудесный брелочек, ой, так мило, это наша фотография, так оперативно. А этот брелочек я повешу на свои рабочие ключи, он будет меня радовать. А тебя и твоих друзей буду ждать в рядах наших добровольцев. С вами был очередной выпуск передачи «У камина», и я, Сергей Зинин. Увидимся в следующем месяце. Пока-пока!